когда мы строим камин, у нас всегда есть каминная топка, которая является источником отопления. И, соответственно, наша задача заключается в том, чтобы каминную топку достаточным образом изолировать от конструктивных элементов нашего дома, а именно от стен. Здесь мы сымитировали стену из негорючего материала, которая из газобетона выполнена, с чем часто сталкиваемся на наших объектах. Соответственно, на ее примере мы будем показывать, каким образом мы выполняем теплоизоляцию стены от камина. Во-первых, всю внутреннюю изоляцию мы выполняем только из материалов из силиката кальция. В данном случае это скамол. Почему мы используем этот материал, а не базальтовую вату? Дело в том, что в конструкции камина предусмотрены конвекционные отверстия, которые обеспечивают постоянную конвекцию воздуха внутри короба, необходимую для того, чтобы каминная топка у нас охлаждалась. Так вот, если использовать базальтовую теплоизоляцию из минерального волокна, то у нас 100% весь этот базальт начинает со временем выдуваться через конвекционные отверстия и витать в воздухе, что не очень хорошо с точки зрения здоровья. Силикат кальция, в частности от производителя Скамол, предназначен непосредственно для строительства конструкций каминов и печей и гарантирует вам то, что со временем он выдуваться не будет. Соответственно, из него мы выполняем теплоизоляцию. Каким образом выполняется теплоизоляция из силиката кальция? Ну, понятно, что нам необходимо каким-то образом закрыть эту стену. И несмотря на то, что многие говорят о том, что стена же у нас выполнена из негорючего материала, зачем же ее теплоизолировать? Так вот, хочу сказать, что изолировать ее нужно, так как камин, он не должен никаким образом воздействовать на конструктивные элементы здания. То есть не должно тепло передаваться на стены от тепла камина, потому что это может привести к определенным не очень хорошим последствиям. Поэтому мы его в любом случае изолируем. Но каким образом мы будем изолировать эту стену? Для того, чтобы обеспечить максимальную теплоизоляцию от стены даже из негорючего материала, мы сначала на нее из силиката кальция вырезаем вот такие направляющие, которые из материала, который у нас 100% остается при строительстве камина, от обрезков и так далее. И закрепляем их непосредственно на нашей стене. И уже на направляющие, которые мы сейчас, безусловно, закрепим, как вот эту вот, мы приклеиваем газобетон. Таким образом мы получаем между нашей стеной и теплоизоляционным свойством воздушный зазор, который является дополнительным теплоизолятором и более надежно защищает нашу стену от нагрева от камина. Сейчас я покажу вам, как пилится этот силикат кальция, но сначала хотел бы пару слов сказать о том, как теплоизолировать стену в случае, если мы работаем с горючими материалами. Например, очень часто бывает такое, что мы строим камин в доме, в котором у нас деревянные стены, например, каркасные, либо же вообще стены из клееного бруса, стены из обычного бруса и так далее. Нам нужно выполнить теплоизоляцию. Соответственно, если мы будем приклеивать вот такие вот направляющие непосредственно к дереву, это не совсем правильно, во-первых, потому что для горючих материалов толщина теплоизоляции должна быть больше, а во-вторых, потому что приклеивать уже конструктивный материал корпуса камина, в нашем случае теплоизоляции, к дереву не очень правильно, потому что дерево может ходить. В этом случае мы в любом случае выстраиваем вот так же стену из газобетона. А для того, чтобы она у нас не шаталась, как вот шатается немножко здесь на стенде, мы крепим ее к деревянным стенам на плавающих конструкциях. Таким образом, если деревянная конструкция дома у нас будет немножко ходить, это никаким образом не передастся на конструкцию камина, что, собственно говоря, будет обеспечивать ее долговечность. Итого, в случае, если мы работаем с деревянной конструкцией дома, мы выстраиваем сначала 100-миллиметровую стенку из газобетона, потому что газобетон у нас имеет толщину 100 миллиметров. Мы приклеиваем к газобетону, приделываем, каким образом мы покажем позже, направляющие из силиката кальция, и уже к этим направляющим мы приклеиваем наши листы, которые выполняют функцию теплоизоляции горячей камеры камина, как мы ее называем, от деревянных стен дома. И таким образом мы получаем надежную, безопасную теплоизоляцию, выполненную из силиката кальция. Что касается направляющих, очень часто возникают вопросы у
тех, с кем мы разговариваем, в частности наших коллег, что не будут ли вот эти вот полоски крошиться, можно ли их так напилить. Здесь у нас 6-сантиметровые полоски, на самом деле их здесь можно сделать еще меньше, в зависимости от инструмента, который вы используете, у вас на это будет уходить то или иное время, но, как видите, это довольно-таки прочный материал с точки зрения того, что он не ломается, но если его, конечно, не кидать об пол. Ну, а по его обработке, вот у меня тут готова разметка, в принципе, точнее готова заготовка. В целом пилится он просто легко, обычной ножовкой, но это самый простой вариант. Конечно, не совсем правильный, потому что ножовку вы убьете за несколько объектов. Но учитывая, что она недорого стоит, вы можете вот таким образом довольно-таки быстро отпилить кусочки необходимой вам ширины. Материал довольно-таки легко пилится, на это требуется немного времени. Как видите, он не значительно крошит, что позволяет нам строить из него корпус камина даже в таких условиях, как выставка Aquaterm Moscow 2021. Производитель допускает и, более того, рекомендует скрепление своего материала при помощи саморезов по дереву. Соответственно, можно просто его прикрутить, но, безусловно, мы советуем его сначала приклеить. Единственный момент такой, что если вы будете это делать так же, как мы, то есть крепить непосредственно к газобетону, большая просьба не использовать просто саморезы, да? То есть нам нужны по-хорошему правильные дюбеля, которые мы можем установить в газобетон, и уже на них прикреплять наши направляющие силикаты кальция. Приклеивать, учитывая то, что у нас это будет холодная зона, здесь нам не требуются никакие специальные там термостойкие мастики. Мы будем использовать обычные гвозди жидкие. И чем хороший и удобен этот материал, то что нам перед тем, как наносить на него клей, даже нет необходимости его дополнительно грунтовать. Это если речь идет непосредственно о силикате кальция от Scamol. Безусловно, при строительстве каминов мы перед тем, как склеивать материал, протираем его тряпкой. Перед тем, как штукатурить, мы, разумеется, его смачиваем губкой и грунтуем. Но вот здесь в полевых условиях необходимости такой я не вижу, поэтому просто прихватим на жидкие гвозди. Безусловно, если вы являетесь перфекционистом и педантом, в частности, которым являюсь я, то эти направляющие можно выставить по уровню. Чем на самом деле я весьма долгое время занимался, когда сталкивался с подобными задачами. Но потом я понял, что на самом деле у нас нет никакой необходимости выставлять по уровню направляющие для монтажа конструкции теплоизоляционной стенки, поскольку все это закрывается стенкой. Но по уровню я имею в виду, конечно же, в вертикали относительно стены. Что касается уровня по непосредственно плоскости, то если у вас стена выстроена нормально, это можно изначально проверить. Если же у вас есть какой-то наклон, соответственно, эти направляющие лучше сразу задать таким образом, чтобы у нас финальная стена, которая будет являться теплоизоляционным слоем, была выстроена четко в уровень. Для того, чтобы это все выкладывать по уровню, можно использовать какие-то клинышки, можно там подрезать силикат кальция, вставлять. Но я думаю, что люди, которые занимаются подобными видами работ, прекрасно представляют, каким образом можно выставить направляющую по уровню, таким образом, чтобы задать четкую вертикаль стенки. Ну и давайте, для того, чтобы у нас это было все понадежнее, прихватим саморезами. Еще раз повторяю о том, что если бы мы это делали в реальных условиях, для крепления саморезов к газобетону мы бы, безусловно, использовали специальные дюбели,
которые позволяли бы саморезам зафиксироваться в нем надежно и гарантировали надежность вот этих направляющих, что с ними ничего не случится в будущем. Помочь вам что-нибудь? Нет, смотрите, уже делаете интересного. Мы сейчас делаем камин вот с этой каминной топкой. Мы только начали, в данный момент делаем теплоизоляцию стены, показываем, как это делать. Соответственно, мы сейчас представили себе, что у нас стена из негорючего материала, из газобетона. И делаем направляющие для того, чтобы вот уже вот эти листы силиката кальция сюда прикрепить. Листы чего? Силиката? Да, это специальный теплоизоляционный материал, который произведен для того, чтобы использовать в конструкции каминов и печей. Он не пылит, не выдувается со временем. Вот такой. Ну, вот такой. То есть это заместо минерита можно, что ли? Да, заместо минерита, заместо минеральной ваты, разумеется. Итак, теперь мы приклеиваем непосредственно листы силиката кальция, которые будут выполнять теплоизоляционный слой, о котором мы так много говорили. Для того, чтобы приклеить эти листы, мы уже в данном конкретном случае используем специальную высокотемпературную мастику, которая выдерживает температуры до плюс 1000 градусов. Владимир предварительно нанес на направляющие эти мастики. Сейчас мы выставим лист таким образом, чтобы он стоял у нас по уровню, чтобы все было ровненько. Мастика очень быстро застывает, поэтому давайте мы сейчас поставим лист на место, и я чуть-чуть расскажу про то, на что стоит обращать внимание. Итак, у нас получается итоговая толщина теплоизоляционного слоя от негорючей стены 80 мм, да, это 40 мм силикат кальция, основной слой 40 мм направляющие, и мы помним, что здесь у нас воздушное пространство, что является очень хорошим с точки зрения теплоизоляционных свойств, да, скажем так, эффектом, и газобетон 100 мм. В случае, если бы у нас это был дом с деревянными стенами, мы бы сделали, в принципе, точно такую же конструкцию. Выстроили бы стену из газобетона, закрепили ее к деревянной стене на плавающей конструкции для того, чтобы возможные колебания дома никаким образом не влияли у нас на конструкцию камина, и выполнили бы вот такой теплоизоляционный 80-миллиметровый слой. Вот это все дает нам абсолютную гарантию того, что дымоход, вернее, что конструкция камина будет безопасной и ничего плохого у нас не случится. Забегая вперед, сразу хочу обратить ваше внимание на очень частую ошибку, которая возникает при строительстве каминов и монтаже дымоходов. Как правило, дымоход строится на начальной стадии строительства. Правильно монтировать дымоход тогда, когда у вас еще не закрыт контур кровли, для того, чтобы мы, как компания, специализирующаяся на строительстве каминов, печей, дымоходов, прошли через стропильную систему, а ваши кровельщики уже подошли к дымоходу. И тем самым вы бы получили гарантию от кровельщиков на гидроизоляцию кровельной системы. Так вот, обычно, когда выстраивается дымоход, и нам еще неизвестно расположение камина, он начинает строиться, исходя из расстояния, определенных производителем от стены дома. Например, если мы говорим про деревянную стену и керамические дымоходы, например, Шудель-Юни, в этом случае мы должны расположить наружный блок дымохода таким образом, чтобы от деревянной стены он стоял на расстоянии 5 сантиметров. И получается, что в нашем случае дымоход встает, как правило, ну вот блок встает здесь. Но когда мы уже заходим на объект и начинаем строить камин, мы знаем о том, что нам необходимо сделать определенный слой теплоизоляции от деревянной стены, там порядка 80, как в нашем случае, а лучше и 20 миллиметров. И получается, что ось подключения дымохода у нас заходит на наш теплоизоляционный слой. И с этим возникает множество проблем. Знаю просто по опыту. Именно поэтому еще раз обращаю ваше внимание на то, что строительство камина, печи нужно продумывать на ранней стадии строительства дома, чтобы не сталкиваться с такими проблемами. Ну а мы вам обязательно сейчас покажем, каким образом позиционируется каминная топка относительно нашей теплоизоляции и относительно дымохода, который будет строиться на этом же камин-шоу.